Сегодня в Московском театре имени Вахтангова премьера шекспировского «Отелло» в новом прочтении. Ни слова из знаменитой пьесы зрители не услышат. Весь сюжет трагедии актеры станцуют. Алексей Ивлев увидел, насколько доходчив язык жестов и движений. Ни единой реплики героев, только музыка, крики чаек, шум морских волн, а еще бесконечные движения и переплетение тел на сцене. С помощью танца режиссер Анжелика Холина передает чувства героев трагедии. Даже те, кто не читал Шекспира, понимают, что они испытывают. Минимализм не только в шекспировском тексте, минимализм во всем. Ничто не должно отвлекать зрительского внимания от красоты движения, от великолепия человеческого тела. Из декорации на сцене всего лишь такая вот металлическая конструкция с такими вот замечательными воронами. Все это напоминает корабль, выброшенный на рифы. Но в зал идет такая мощная энергетика, что и без этой конструкции вполне можно было бы обойтись. Лишними режиссер считает любые детали, даже грим. Вот и Мавро Отелло, к нашему удивлению, перестал быть афроамериканцем. В первые секунды спектакля даже не понимаешь, кто же в финале задушит Дездемону. Режиссер-постановщик Анжелика Холина затруднилась охарактеризовать тот жанр, в котором сделан этот спектакль. Вроде и балет, и точно не балет. Призналась, что впервые задумалась об этом, но и это не важно. Главное, чтобы постановка нравилась зрителю. Ну вот вы встречаетесь с женщиной, вы думаете там, из какой она семьи, какой национальности, какую школу закончила, какой институт, какая у нее профессия. Она вам либо нравится, либо нет. А еще Анжелика Холина призналась, в этой постановке она хочет поговорить со зрителем о любви и ревности. Ведь из-под пера Шекспира вышла потрясающая и одновременно трагическая история человека, который убил самое дорогое для него существо на свете и тем самым лишил свою жизнь всякого смысла. История актуальная и для наших дней. Если бы спросить у людей, но если бы они отвечали честно, какие они чувства испытывают больше всего, вот назвать там, не знаю, 5 каких-то самых ярких, ревность вошла бы туда. Глядя на фантастически слаженное движение множества тел, трудно поверить, что большая часть актеров еще только постигает азы профессии. Это студенты 3-го курса Щукинского театрального училища. Анжелика Холина не испугалась рискнуть, пригласив их в постановку, и выиграла. Театр имени Вахтангова удивляет своих зрителей. В качестве премьеры сезона был показан детский спектакль «Кот в сапогах». Теперь вот стилистически совсем иная постановка трагедии Шекспира. Алексей Ивлев, Вячеслав Платонов, Ольга Беляева, Валентина Абраменкова, телекомпания НТВ, Москва.